Новый завоз, новая партия. Электроочаг Фламенко. Новая система парогенерирования. Изменена полностью система подачи воды. Поставлен насос, автоматическая закачка. Вода заливается сюда. Нажатием кнопки сюда. И когда он полностью наберет, он сам автоматом отключит. Стоит датчик, значит, да? Да. Можно самому отключить. Вот это вот выливание черное. Черная выкачка воды, да? Выкачка не автоматом, как я имею в виду того, что вот именно две кнопки вот эти, и их надо Держать, да? держать. Ага. Вот такой расклад. Так, отлично. Также стоят усиленные вентиляторы. Так, и сейчас мы увидим изменения все изнутри. Прибавление, убавление, да? Что еще у него? Обогрев? Обогрев, два режима. Воздух идет четко посередине. Воздух идет горячий. Ощутимо горячий. Усовершенствованная система будет работать безотказно, так как стоят мощные парогенераторы, стоят датчики уровня воды, стоят насосы. Надежная система, которая будет работать. Так, эта часть у нас идет закрывашка для вот этих вот регулировочных кнопок. Вот это функционал. То есть можно тогда подключить бачок большой, да, его поставить, и он сам будет подкачивать, да? Там в инструкции написано, там он кнопки двух режимов. Можно в автоматическом режиме, чтобы он подкачивал, да? Да. Отлично. Хорошая функция. Шильдик.